щекастый природник. Колечка у него нет, но слетела. А на следующий день, когда я пыталась его одеть, уже на лапочку не налезла. Они лапочки хорошие, крупные. Вылупился 9 сентября. Хороший, крупный малыш. Вот он маленький. Да, да. Орел. Вот еще. Тихо, тихо, тихо. Да, зайка. Да. Тоже. Пятнышки на затылке. Ген пестроты.